очень понравилась поездка. Не знала, чего ожидать, но как бы не думала, что будет так. То есть каждый день был наполнен прям куча впечатлений. Вот даже вот, мне кажется, сразу все не рассказать. То есть вот прям столько мыслей, столько впечатлений, все новое, все очень интересное. Вот как будто на самом деле из другого мира просто приехали и вот на 5 дней оказались как на другой планете. Вообще очень здорово. Но мне больше всего запомнилась встреча с Богородицей. То есть это прям вот как-то вообще очень отразилось. Вот, в общем, довольно, как прям месяц в отпуске побыла. Вот. Так что спасибо большое, все очень здорово.